Вітаємо в нашій студії вихованців літературної студії Обрій. Це Лада та Катя та їх наставниця Надія Звягінцева, керівник цієї студії. Доброго вам ранку всім, Здравствуйте. И сразу поправлю, студия называется «Контур». Контур. Она существует с 2002 года, ее первым руководителем был Сергей Зубарев при Херсонской областной библиотеке для детей. Так что нам уже немало лет, скоро будем десятилетия праздновать. Чем вот. занимается ваша студия? Давайте сразу начнем с практической деятельности. У нас очень много всего на столе и традиционно очень мало времени. Поэтому хочется все показать. Хорошо. Само название «Литературная студия» говорит о том, что мы наз... Наз... занимаемся литературным творчеством. Это сказки, легенды, стихи. Э... И э... издаем свои сборники. А называется он у нас вот таким вот двойным Я именем «Вид травынки до хмарынки». Это потому, что студийцы от Семи лет, вот как Лада, например, uh -huh. и до 25 лет. И в конце каждого учебного года мы сдаем вот такой вот сборничек. Uh -huh. Поэтому наша основная деятельность – это литературное творчество и участие в разнообразных конкурсах, про один из которых мы с вами сейчас и расскажем. Да? Я знаю, что в этом конкурсе есть чем пишаться, буквально да. тому, потому что ваши выхованцы получили первые места и призовые места в багатьох категориях. Давайте поговорим, что это был за конкурс. Конкурс был интересный, потому что это не только сочинительство, но еще и рукоделье, потому что это были книжки саморобкой назывался этот конкурс «Детячая истории про uh -huh. наиголовнейшее». Тут фантазии был просто полет. Поэтому когда мы подводили областной э, тур, э, итоги областного тура, то 99 работ из всей области пришли. Э, очень активные районы были, несмотря на то, что это было летом, и дети были на каникулах. Ну и, конечно же, студия тоже приняла участие в этом конкурсе. Э, мы узнали результаты, и у нас первое место у Лады угу. Штворец и второе место во второй возрастной категории у э, Кати Валько. Э, я думаю, эти, эти книжки мы можем посмотреть. Мы, мы попросим сделали? у наших режиссеров так будут вы. Ага. Это Светозар Швец. О нем нельзя не сказать, потому что он у нас победитель конкурса "Наша земля Украина". Там он читает произведение двуязычное угу. "Days on Week", которое звучит и на русском, и на английском языке. Э, это мы что проводим, дети? Это занятия, нет? Нет, это нет. день библиотеки. Ага. Да, это авторская фишка, которую мы потом раздавали. А это что, Лада? Это мы были Антракт Антрак, на... Антрак, правильно Антракова. на карте. Мы ага. участвовали в фестивале Антракт. Вот это мы где? На Суворово. На Суворово. Суворово а что ж там было такое? Ну, мы рассказывали свои стихи. «День города». Ага. Э, И вот, ну, наконец, книжки, книжка. Так. Это Катина книжка. Здесь ты что использовала, Катюш? А, это саморобные, так, книжки? Так, так. Да. А, это, тоже... ну, это аппликация так. на ткани. Вот книжка сама из ткани. Ага. Э, можно следующий? Так, сейчас у Катя сама все робила. Ага, Кто тебе да. помогал? Мама. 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 Произведение, студия, а уже руками и как называлась сама сборка? Лито солнце два. Лито солнце два. Это я розумію, новоричные. Вот дизь. это награждение как раз угу. здесь Ладу мы видим, еще Татаровского, угу. который заняли первое место. А это Це уже? Знаете, я книжка. Нет, это моя книжка. Вот. Как вы нам называете? Ну, ну, я же не помню. Она, мы ее делали очень давно. И Летом. Мы... Летом. Да. да. Ну, вы, когда это было, кто Боже. Кто расформировал да. цей свет? А лит. кто тебе помогал вот работать вот книжку? Мне мама помогала угу. помогала делать эту книжку. Тут у нас и квилинг, и бумага. Мы использовали очень много материалов. Uh -huh. yeah. Ну, я думаю, оскільки uh -huh. твоя книжечка зайняла перше місце, я думаю, що якийсь вірш з книжки тобі ну, варто таки розповісти. Ну, well, так. Да. Я буду well, да. рибелицю. Давай. У бегемота крыльев нет, на дереве он не сидит, гнездо там не свивает, цветным он не бывает. Все перепуталося опять, а почему нельзя узнать. Вот такая Катя у нас теж в числі призерів. Катя, які у тебе місце і в якій категорії? По області второе место. А у вас, у тебе більш доросла вже категорія, я розумію, так? Да, да. Срідня розросна категорія, і Катюша теж хто ніби нам просить. Звичайно, книжки, да. Да? давай. Що це буде за вірш? Е, якщо ви осли, <різь> угу. е, осли поцупили планету, заховали під комету, потім полетіли в гості, друзям перемили кості, повернулись по планету. Гей, планету, де ти? Де ти? Бачить тільки хвіст комети, що видніє в далині, кажуть віслюки собі. Ох, дарма ходили в гости, и навіщо мыли кости, сіли все беля сосны, правду кажуть, мы ослы. Вот такое вот стихотворение смешное, можно сказать, и в то же время философское, правду кажуть, мы ослы. Сразу хочется запитати еще девчат, Подобається займатися в студии? Мне очень нравится заниматься в студии, потому что в этой студии мы можем сочинять рассказы, небылицы, стихи, в общем все, все у нас там интересно. И Надежда Дмитриевна устраивает чаепитие, и мы празднуем еще. И к нам еще недавно приходили Марущак и Журба. Угу. А, а что там... вы не робили? Мы... Презентация? Чай попыток да. пришли. Нет, Нет, Нет. это Нет. была презентация, презентация сборника. Кстати, Лада озвучувала буктрейлер на книжку, mm -hmm. і це була дуже, мені каже, інтересна запись. Да? Катя, що тобі подобається в студії? Знаєш, вже така доросла, вже зазвичай дівчата вже там починають на хлопців задивлятися, на танці ходити. Ну куди там до літератури? Обов'язково програму з предмету російська література чи українська в школі не завжди встигаєш прочитати. А тут сама в творчість пішла. Так, мені дуже подобається вірші складати різні ну, розповіді. Про що більше любиш писати? Про природу, про людей, про тварин. Про природу. Про природу більше. Ще щось нам можеш своє прочитати про природу? Ні. Я бачу, лада. лада у нас завжди готова. Да. Поки да. ми будемо показувати інші матеріали, Лада, давай ти нам щось прочитаєш. А я вам скажу, що іменно Лада ага. прочитає. Ми зараз готуємося до конкурсу пам'яті Анатолія Бахути, замечательного поета Херсонщини. И Пишемо произведення за його мотивами. Ось є а, в нього вірш, там хата кудлата, дитинство угу. називається. От эту строчку Лада взяла першою. Ось вот, що у неї вийшло. Це прем'єра, можна сказати, так? Да? так. вчора писали. Ага. Там хата кудлата, там пес біля хати, він також кудлатий, та ще біля хати. Баба стоїть, вірши складає та діток всіх вчить. А Бетку, бы знала, так книга читала. А еще всех научить усих рахувати, уси хаты, Чудово, просто молодец. А у нас Новый год, и так. Катюша сразу сказала, что нет, она не помнит, растерялась. Я думаю, что будет подарком такая небыличка, которая называется «Нос на подносе». Чудово, давай. На базаре Дед Мороз продавал свой красный нос. Он хотел купить игрушку, подарить ее подружке. Нос никто не покупает, продавец уже страдает. Ходить Ходять без бізноси, на підносі нос виносить. Скажіть, от друге запитання до вас. Хочеться запитати, наскільки от вдається навчити дітей? Це ж треба пояснити, що таке рима, щоб була правильна кількість складів у кожній строчці. Як це вдається пояснити? А так это же очень просто. Якщо ми беремо строчку, розмовляли білий вот ритм. Ми його відступіваємо, розмовляли білий, білки, білий, білки, торок білки. І далі я вже цитую ладісворення. То есть вони входять в этот ритм і. Потом подбирается, конечно, рифма, если она есть, если нет, ладно, пусть будут белые стихи, главное, чтобы был ритм. И поэтому научить детей несложно, они сами научат кого угодно всякой творчести, потому что если я задаю тему, например, там «Чайка, чайник, каланча», угу. вбрасываю три слова, что они только не придумают, или вот у нас было море мухи мухоморы, столько получилось разных произведений, потому что у детей фантазия просто не ограничена. Нам взрослым тянуться и тянуться до детей. И хочу еще да, рассказать о м, областном конкурсе поэтический Вернисаж, где э, Лада тоже заняла первое место. Хочу сказать о конкурсе «Наша земля Украина», где тоже э, три. Э, Воспитанника студии заняли места, и сейчас у нас какие планы. Мы собираемся участвовать в замечательном конкурсе, который называется Кнышковый драйв. Uh -huh. Вот такую открытку уже прислали. Это дети из шестой гимназии, правда? Ну вот нам только предстоит писать эти открытки. Я думаю, с такими талантами вы обязательно впораетесь, все вы знаете. Каждая дитина может прийти до вашей студии заниматься? Конечно, абсолютно каждый ребенок. Это воскресенье с 10 часов, я каждое воскресенье на работе. А что они не станут поэтами? Ну не станут, зато они научатся понимать прекрасное чувство ритма, Творчество всегда в будь-якій професії в будущем поможет. Ну я думаю, запитати плануєте ж в майбутньому писати далі? Вірші не будемо ж зупинятися після того, як припиниться ваші заняття в студії. Я думаю, що у Каті взагалі велике майбутнє, тому що в школах діти, які пишуть, це завжди знаєте такий скарб для усіляких КВК і усіляких фестивалів. Такі люди завжди потрібні, а у вищих начальних закладах тим паче. Я думаю, це обов'язково знадобиться. Ви ще будете це розвивати. Лада, ти далі плануєш ще писати вірші? Я дуже хочу писати стихи. Мені це просто нравиться. Я хоч кожен вихідний можу писати. стихи мне непрерывно нравится писать стихи <се rewarding> просто чудово вот стихи они у меня писала, бы, и писала бы да Слышно. но не только стихи вот мы сейчас готовим книжку и, которая ага. называется э, буквы путешественницы и здесь произведение о буквах которые путешествуют и студенты университета проиллюстрировали нам их и даже приготовили э, ну, книжка готовок к изданию ищем только. И даже приготовили uh -huh. в этой книжке раскраски. Так что это будет интересная книжка. Год детского творчества заканчивается. Очень надеемся, что у нас будет финансирование на издание этой книжки. Дуже на это сподіваемся. Вы знаете, на продолжение Нового года взагалі бажано мрієте про что-то приятное. наши режиссеры показывают, что час нашего разговора добегает до завершения. Дуже дякую, что до нас завитали, потішили поэзию. Это завжди на початку рабочего тижня приятно. Это стимулирует. А еще, видите, что среди наших родных Херсонцев есть такие дарування. Вам, дякуємо за то, что все это поддерживаете и развиваете. Оставайтесь с нами. Спасибо.